Всем привет, вы на канале Family Kids Маша Влад, Супер Кэтс и Доксис это видео про то, как мы э, Украшаем дом На Хэллоуин У нас тут есть футажи э, Летучих мышей У нас есть также уже вырезанные Мыши 7 штучек И есть еще такой вот футаж И зараз я это все буду Вырезать И Так, я уже ви, по навирізала ще. Владик мені теж декілька поміг. І зараз я буду е думати, що ще вирізати, тому що це я не тільки буду такі от якісь от літаючі миші, блін, вирізати. Я вони будуть у нас висіти на вікнах, на шторах. І де, я думаю, Владикова в кімнаті і в моїй кімнаті. Зараз я буду подумаю, що буду, як його Рабить. Я, знаю, я, думала, я такую шо, не... А зараз я Всё, вырезала надпись «Сос» на, рамки, на дверку. Управлять. Я не помню, че я показывала не вам еще, не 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 нет, не но я сделала таких вот панкинов, панкинов панки. из лозамы. Вот, таких четыре штучки. И зараз еще думаю, что буду вырезать. Все, зараз мы уже, вот у нас есть... Эм, Оці от всі вирізки. Да, немножечко скутненько, скутненько. Ну, що поделать, ещё потом до вирізаем, потому что у мене пока что немає ідеї, що ще вирізати. Менше у нас, ребяту, сьогодні вийде дуже багато відео за один день. Ну, не всі за один день, але дуже багато. Там тому що ми дуже давно не знімали, уже где-то місяці два. Да, два місяці. Так, берём я возьму для чорно-біл я, потому що тут немає чорний. Так. Первое же хочу приклеить. Это влетающие э, какашки. Ой! Мышь! Ши. мышь. В общем, я так, на такую съемку бераешь мышь, булавочку протыкаешь. Я. И я вот так вот... Вот так вот а протыкаешь. И что делать? Ты на шторы не на векно! И вот так вот робишь и все. Ребята, если вам видно... Вот первая мышка черный взял фиолетовый. Его, кстати, видно дуже слабо. И еще мы сегодня, как я, будем его в твоей комнатке прикрашать. А я... Мне кажется, что это не дуже безопасно. Это безопасно. Не надо просто дергать шторы. Часто. Как ты это что тут? Ну все. А подожди, ты уже протух, протухшую взял. Протухшую, тухшую. Ай! Что про <coughs> каптик? Не, я советую приклеить чуть-чуть под... в другие миссы Так, вот, все. Приклеила твою мышку. вот украсила, зараз я тут по... Так вот, ну, в общем, он началось не хочет, так вот, все. Вы -то видите? Вот, летающие мышки. Сейчас мы пойдем к Владиковой комнате и там. Вот эти вот надпись «Сос» я на двери под... приклею трохи пизднейше. Да, все. Или можно показать? Не знаю. Ну и вот так не показыв... Ой. Ладно. Это можно не показать. Эм, да, это можно показывать. Владик, оригинально. Ты что, собираешься как-то протыкнуть какой-то твердый предмет? Mm. Оригинально. Mm. Ну, можно, можно в сириках проткнуть, конечно. Ты Не-не, каст... э, э, мне не надо, не надо, не надо еще. Вот. И... Я их, на, я их оставлю еще на память надолго. Да, да, да! Да! Чудес, вот это вот... Вот и вот, полиция. Можно было сделать, конечно, оранжевый. Но у меня нет оранжевой бумаги. Все, булавки больше не надо. Вот так вот чуть-чуть прикрасили. А сейчас я иду прикрашать свою дверку. А именно... Как его? О. Сосик. Владик, может ты будешь занимать, Потому что мне как-то не очень удобно. Угу. Я, конечно, нормально снимаю. А? Я снимаю камеру. Ваш, кстати, в тебе поку. Поку, поку. Кстати, кто знает мем? Кто не знает мем, тому два. Я к моему татосику, я ему уже ставила двойки. Не, а так лучше не в таком состоянии. Потому что это не очень хороший знак. Ну да, ребята, и кто понял, тот понял. И вот, сейчас вот так вот делаю и приятную гитару S. Вот так вот я ее роблю. И клею вот сюда вот. шурик, шурик. Ш... и шурик еще Ты что, не знаешь? Это шурик? и это, шурик это имя таки так шурик это саша я, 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 я. ну как то вот так вот ребята мы украсили если вам понравилось это видео ставьте лайк всем пока а мы идем опять снимать видео всем пока